Смерть. Где твой нож? Часть первая. Скажи что-нибудь страшное. Боже. Вот там что есть. Птица? Санта-Клаус. Чё? Чё? Да долбит чё? Слышь? Я убью тебя. Иди подержи. Кого? Тебя? Сетку. Да не меня. Да ты тупой что? Ну ладно, чего? Кого держать? Сетку? Сейчас все будет. Все, держу. Ники, давай лучше я буду снимать. Ники, давай я буду Держим, снимать. да? Да. Ты Ники, готов? давай я снимать буду. Что, отпускаем, убегаем? Стой, нет. Мне кто-то клюет. Да не Да клюет. шучу. Ники, пригнись. А, маленькая птичка. Пораборщай. Она сдохнет уже скоро. Чем она сдохнет? Чем поймать там? Ножом. Давай, Ники. Где она? Вон Ты она. орешь. Ты дурак. Ой, мамочки. Че ты ха-ха-ха? Лови уже. Где? Вон она. Вон Вон она. она за деревьями. Вон она вообще там. Ой, это бедно, как прямо у него сердце дышит. Сердце Какое сердце? Бьется. Петя, лови уже, надоел. Петя! Боже, самый худший охотник. Там почисти. Так, Петя, что ты? Пускай лазит. Как она тебе сквозь стену могла пролететь? На шифонере за книгами. Слышно было бы? А, вон она. Где? Вон, смотри, смотри, вон она, вон она. Где? Вон, ниже присмотрись. Вот там как раз ее удобно уже поймать. Где? Вот. Внизу она теперь вниз упала. Бедная. Опять я уже поорал ей в уши. Вот ее... А, где? Вот ее теперь, знаю, где она. Где? А, ушел. Нет, ее здесь нет. Вот она! Чего ты? Я про что вам говорил? Пошли, Не не знаю. Надо было включим, дверь засосем ее как закрыть. призрака. На, что ты не говорил? Ну, убери, урод. Где? Мама, иди лови. Да я поймаю, уберись. Уйди, пылесос. Где Петя? Сейчас. Не надо. Петя, ты дурак, что ли? Не включай. Он пылесос решил включить. Ты, Петя, тупой, что ли? Ее с окна надо было поймать. А не я, лети. Я тебе говорю, вон тут она, дубина. В этой дыре. Что это Тупой, что? что ли, она там лежит? Я ее нашел. Че, как тебе? Все! Победа! Птицы нет. Вылетела, да? Да, все. А это что за кулемщики?